привет! Заехали на квартиру. У нас здесь было реализовано два проекта. Вот одна из них. Это гостиная. У нас здесь расположилась в качестве основного освещения имитация магнитного трека с линейными светильниками. И вот такие точечные светильники. Это у нас топ-продаж. Они, если обратить внимание, примыкание потолка и светильника не имеют никакой рамки. То есть называем безрамковым. Также по периметру у нас теневое примыкание на обычном недорогом профиле, пластиковом теневом. Работы производились по чистовому ремонту, соответственно, стены и пол все мы укрывали пленкой и картоном. Здесь для карниза, для штор сделана ниша угловая, как раз по геометрии окон. Вот сюда будет устанавливаться карниз и будут установлены шторы. Нишу мы сделали из профиля слот 80, который нам позволяет делать вот такие прямые уголки под 90 градусов. Обязательно делаем из жесткого профиля, с обычного перегиба потолка мы такие уголки сделать не сможем.